И всем привет, с вами я, Жека, и я вам хочу показать, как очень легко и просто сделать супер печку, которая вам очень пригодится, да даже ваш интерьер повысит. Сейчас я вам для начала покажу вот здесь, и вот что в пещере будет все это дольше, хотя давайте я вам, конечно, в пещере покажу. Так, сейчас, просто находим такую фигню, да. Так. Ребят, извините, мне нужно перезапустить игру сейчас, секунду. Так, да, вот такой туннельчик. Так, и начинаем копать. Вот мы, в принципе, уже и достроили. Сейчас я вам покажу сам механизм, ну и как его оформить. Так, берем блок кирпича. Примерно еще нам понадобится камень нижнего мира. Конечно же, как вы уже поняли, раздатчик, рычаг, редстоун. Ну, потом повторите обязательно. Так, липкие поршни, блоки земли. Ну и в принципе еще возьмем лунный шар, фаербол. Начинаем выстраивать два блока, отступаем. Так. Тут раз, два, три. Так, вот так вот идет у нас. И вот так вот закрываем. Все. Еще извините, ладно, сейчас поставим. Так. 4 получится у нас. Ничего страшного. Так, перед ними ставим такие блоки нижнего мира. А сейчас мы поставим сюда. Советую, конечно, вот такие красные панели стеклянные, потому что красивее выглядят. Вот сейчас видите. Вот как красиво будет выглядеть. Конечно, места я мало выкопал. Ой-ой-ой. Места мало выкопал, но ничего страшного. Нет. Вы можете, конечно, побольше. Так, загружаем эти фаерболы. Вот так вот обязательно загружаем каждый. Так, вот этот еще... Так, этот загрузили. Опа, вот про этот забыли. Так, все, в принципе, вот этот сам механизм готов. Садимся на Shift, на эту кнопочку. 2 раза нажимаем. Вот так вот проводим по ним. Выводим, конечно, можно сделать как красивее, но я сделаю так, что я вам просто показываю. Интерьер я не делаю, так что... Так, секундочку. Сделаю-ка один. Будет светлее. Ну, здесь, например, рычаг, да, пчик, зажигаем. И вот какой красивый камин, да. Но если под этим видео у нас наберется 20 просмотров, тогда я вам покажу вообще очень крутое дополнение для этого камина. Так, чтобы он мог сам выключаться, и когда вы захотите выключаться нажатием одной кнопки, так что или рычага, скорее всего кнопки. Ладно, что ж, будем заканчивать. Подписывайтесь на мой канал, ставьте лайки. Спасибо за просмотр. Всем пока.